Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Кофе. Дорогие мои зрители, гости, подписчики, всех вас сердечно благодарю за ваши лайки, хорошие добрые комментарии, за вашу поддержку, за ваши просмотры. Земной вам поклон! Давайте сегодня сделаем отсыпочку на такую тему. Откуда и когда придет ваше счастье? Загадайте, пожалуйста, на себя. Возможно, загадайте на то, что вы считаете сделает вас счастливыми. И давайте вместе посмотрим. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Так, интересно. Здесь не одно событие показано. Опять же, мои милые, это общая отсыпка, поэтому отталкивайтесь от своих исходных данных. Откуда и когда придет ваше счастье? Вот мне здесь показали период, равный 15 дням. 15 дней. Через 15 дней здесь по паруснику и по встречным ветрам произойдет какое-то очень необычное, яркое событие. У одних отыграется поездка, которая принесет просто массу удовольствия, массу радости и сделает вас абсолютно счастливым человеком. Либо вы поедете исполнять свою мечту. А у кого-то из вас отыграется, что через 15 дней в вашу жизнь ворвется какой-то очень необычный человек, неординарный человек, который украсит вашу жизнь, украсит ваш досуг и станет прям таким неиссякаемым источником радости и счастья в вашей жизни. Так, следующий момент. Следующий момент связан, не знаю, подруга, друг, какой-то близкий вам человек. Человек, за которого вы будете радоваться, за которого вы будете счастливы. Возможно, вы этому человеку помогаете, возможно, вы переживаете за этого человека. Да? У человека все начнет устаканиваться, все начнет как-то приходить в норму, либо человек добьется того, чего хотел. И вы как будто бы делите с этим человеком его радость, его удовольствие, его счастье. Вот здесь события приблизительно похожие, да, по времени. То есть если здесь четко показали 15 дней, то здесь где-то 15-20 дней, давайте так. Да, потому что они приблизительно одинаково выходят в одной плоскости. Так, следующий момент связан с очень важным признанием либо предложением. Кого-то признают как профессионала, как какого-то деятеля, как выдающуюся личность, талантливого человека. Может быть, какие-то ваши заслуги признают, да? Какой-то почет, уважение и аплодирование в ладоши идет, да? На работе, по работе, в профессиональной сфере. А у кого-то идет ситуация получения какой-то должности. Либо в принципе вы устроитесь на работу, либо вы какую-то прям должность ответственную получите. Прям назначение уже идет. Это произойдет в два периода. Это не дни и это не недели, это месяца. И это не годы, не думайте. Здесь вы как будто бы вверх руки поднимаете и торжествуете. Наконец-то, да, устроился на хорошую работу. Либо наконец-таки меня заметили, наконец-таки мне предложили, наконец-таки там люди увидели мой талант. Да, вот такой момент идет. Но опять же, это с вашей деятельностью связано, с вашей работой, либо с вашими какими-то навыками и умениями. Следующий момент связан с каким-то документом, с какой-то бумажкой. У одних отыграется как какой-то контракт, какой-то договор, а у других отыграется как документ, который вы давно ждали, либо хотели получить. Здесь именно бумажка, которую вы получаете с какой-то даже помпой. Не знаю, как-то все будет обставлено. Может быть, в какой-то торжественной обстановке вам будут ее вручать. Но вы будете очень тому рады. Прям очень-очень. Так, здесь у меня человек, который поворачивается к вам лицом. Человек, который долго показывал вам спину, либо пятую точку. У кого как отыграется. Может быть, вы в ссоре были. Может быть, в принципе, человек вас игнорил, не обращал внимания никак. В вашу сторону не мог повернуться, развернуться, может быть, не замечал, либо специально делал вид, что не замечает. Как бы там ни было, да, человек начинает движение, не только разворачиваться, но еще начинает движение в вашу сторону. При этом
Вы как будто бы местами меняетесь. Если вы раньше хотели этого, стремились и готовы были за этим человеком, не знаю, там, босая по снегу, то сейчас вы в более какой-то выгодной позиции, и вы прям так всем видом показываете, что не очень-то и хочется. И человек как будто бы, не знаю, даже не могу сказать, что прям в отчаянии, да, но в каком-то порыве, да, когда вы хотели, человек не хотел, либо делал вид, что не хочет, а когда вы уже передумали, человек начинает вас, не знаю, добиваться, поворачивать какие-то действия, слова, поступки, да, вот в вашу сторону прям движется с какой-то инертной силой. Конечно, вас это порадует, конечно, вы своего добились. Я вижу, что вы не потеряли интерес. Вы просто будете делать вид, что вы потеряли интерес. На самом деле вам будет очень-очень приятно. Вот это событие у вас в течение месяца произойдет. Либо к концу этого месяца вот прям ждите этого человека, либо каких-то ярких действий от этого человека ждите. Кем бы ни приходился этот человек вам, любимым, симпатией, там, не знаю, любовником, мужем, может быть, даже каким-то родственником, либо начальником, человек начнет движение в вашу сторону. Так, еще один важный момент связан с каким-то воровством, кражей, воровство. Может быть, что-то у вас украли, либо что-то пропало. Здесь найдут эту вещь, либо найдут того, кто это сделал. Здесь как торжество справедливости, закона, да, над какими-то скрытыми обстоятельствами. Может быть, вы не верили в то, что будет проведено расследование, в то, что вещь будет найдена, либо в то, что будет преступник наказан. А тут, смотрите, двойная радость, да, вот как мне идет, что вещь вернется и преступник будет наказан, либо что раскроется, кто это сделал, может быть, компенсация, да, может, вещь уже продана, какая-то компенсация придет. И опять же, преступник, тот, кто это все сделал, будет наказан. Такой момент. Следующая радость связана с каким-то уважением, с каким-то справедливым отношением к вам. Мне почему-то кажется, что это семья. Вот та ситуация в семье. Ситуация, когда вас не ценили, не воспринимали, либо вы были таким семейным стрелочником. Если что-то где-то происходило, да, все стрелки указывали на вас. Либо на вас всегда перекидывали ответственность. Может быть, кого-то в семье не принимали, пытались, может быть, даже как-то избавиться, да, то есть не приняла семья вашего любимого мужа вас, и они вот пытались вас просто выщемить из семьи. Там всегда вы в чем-то обвиняли, какие-то пакости делали, да, вот какое-то прям как гонение вы пережили. Вы почему-то в семье как будто бы себя лишней чувствовали, либо ощущаете по сей день себя лишним. Смотрите, здесь ситуация начинает разворачиваться. Я не могу понять, что это. Либо это какое-то заступничество, да, когда за вас заступается, и, например, муж ставит такой ультиматум семье, либо вы ее принимаете, либо меня больше никогда не увидите, да, либо если еще раз услышу, что кто-то на мою жену там слово сказал, будем разбираться. Либо идет какая-то патовая ситуация, когда только вы умеете, знаете, как из нее выйти. И люди прям с такими вот наивными глазами, с протянутыми руками именно к вам обращаются. Вот помоги, защити, сделай что-нибудь. Да, вот. Вы становитесь абсолютно востребованным человеком, и все зависят от вас. Эта ситуация у вас произойдет где-то вот начало ноября. Начало ноября, и для вас это будет очень неожиданно. Вы очень удивитесь этому, но вы не станете вспоминать прошлое, вы не станете там их носом тыкать в прошлые события. Вы как порядочный человек, добрый, открытый, порядочный человек, вы возьметесь за дело, да, выровняете ситуацию, решите какую-то проблему, вопрос какой-то решите, кому-то с чем-то поможете, ну, либо будете наслаждаться тем, что ваш мужчина вас защитил. Да, и не будете злорадствовать, не будете пытаться там, не знаю, мстить. Да, потому что я вижу, что здесь семья соединяется, объединяется вокруг вас. Вы как центр притяжения у меня здесь. Как новая роль в семье, новая роль в межличностных отношениях с вашими близкими родственниками, названными родственниками. Ну, неважно. Важно, что они все потянулись к вам. Так, еще одно радостное событие, счастливое событие – это чей-то брак, либо договор заключить брак.
Мои хорошие, вы все разные, да, у кого-то сын либо дочь на выдане, у кого-то там родственники, за которых вы переживаете, а у кого-то вы сами, которые хотите устроить свою личную жизнь. Здесь, видите, два человека в присутствии третьего договариваются о кольце. Кольцо, видите, выходит. И нам четко указывают, что это будет новолуние. Не показывают конкретно день, не показывают конкретно месяц, просто говорят новолуние. Возможно, это следующее новолуние, которое нас ждет. Эту отсыпочку я делаю в преддверии полнолуния. Да, полнолуние у нас 31 августа. После полнолуния идет цикл на уменьшение, на исход Луны. И вот с новолуния будет получено предложение, либо объявлено о помолвке, либо, не знаю, какой-то брачный договор будет подписан. Но очень приятное событие. Смотрите, именно ориентируйтесь на новолуние. Так, следующий момент. Следующий момент счастья от встречи с детьми. Именно встречи с детьми. Здесь либо мужчина, либо женщина с ребенком на руках. Очень счастливый человек. Причем ребенка вам как кто-то передает, да, на руки вам отдает. Смотрите, у них отыграется, что вы давно не видели своего ребенка, либо не видели там внуков, да, и идет встреча, и вы на руках с ребенком. И второй момент — это когда вам передают какое-то дело, какую-то работу, какое-то начинание. Да, с рук в руки передают, да, может быть, вас человек обучит и потом как профессии обучит, да, и вам ее передаст. Но это событие, оно прям такое очень эмоционально насыщенное. Если здесь вы просто радуетесь, то здесь ощущение просто полета, да, вот такое состояние идет. Радость либо от какого-то нового дела, нового начинания, либо от общения действительно с детьми. Может быть, вы где-то работаете, да, давно не видели своих детей. Вот идет встреча с детьми, идет счастье, общение со своим ребенком, либо с внуком, с внучкой. Такая ситуация. Может быть, вы поедете, да, либо к вам кто-то приедет. По-разному может отыграться. Вот это событие, оно самое близкое идет. Прям самое-самое близкое. Тут на дни счет идет, именно дни. Конкретно не показали, но показали, что вы уже на этой дороге стоите, да, буквально вот еще чуть-чуть, и вы дойдете до этой яркой сцены. Так, следующий момент связан с решением какой-то прям сложной задачи. Задача похожа на огромный узел, который невозможно, я не знаю, не разрубить, не развязать. Прям очень много либо людей там замешаны, либо времени очень много прошло, либо в принципе, да, задача нерешаемая, такая головоломка, которую решить нельзя. Смотрите, вам через сон либо видение, у кого-то так, у кого-то по-другому, поступит информация в виде какой-то подсказки, да, как решить эту ситуацию, либо к кому обратиться, чтобы решить эту ситуацию. Вам прям подсказывают свыше, что нужно сделать для того, чтобы этой проблемы не было, этого узла не было. Сон либо видение. Видение обычно приходит, когда человек в таком полудреме находится, да, состояние близкое к гипнотическому. Да, человек и не бодрствует, и не спит. Такое пограничное состояние. Вот часто в таком состоянии люди видят видения, путают их со снами, хотя на самом деле это не сны. Вот в таком пограничном состоянии, либо уже конкретно во сне, будет вам дана свыше подсказка. Причем подсказку эту даст вам женщина. Женщина — ваш предок. Женская энергетика вышла. Она передаст вам эту подсказку. Смотрите, это событие состоится под конец года. Мало того, как-то быстро вы потом сможете вытянуть все эти ниточки, да, развязать этот огромный узел. Очень быстро все будет сделано, очень быстро все будет решено. Так, следующий момент. Счастье касается какой-то проблемы по здоровью. Здоровье, ваше здоровье, либо здоровье вашего близкого человека. Здесь у меня чаша наполняется, причем наполняется с двух источников. Либо это два разных доктора, либо это каких-то два разных подхода, но направленные на одну и ту же цель. Да? Избавиться от болячки, добиться выздоровления, исцеления, ремиссии, укрепления здоровья. Вот эта цель, она поставлена, вы к ней идете, и вы эту цель полностью реализуете. Кто бы вам ни помогал, где бы вы ни лечились, чем бы вы ни лечились, поверьте, со своей проблемой вы 100% справитесь.
Почему не получается сейчас? Потому что нужно с двух сторон как-то подойти к решению этого вопроса. Одну сторону вы уже освоили, а вторая сторона от вас еще какая-то скрытая. Либо вы, может быть, и знаете, что нужно делать, но не до конца в это верите. Может быть, средств даже нет в сегодняшнем дне. Но вижу, что два направления, два источника, и чаша наполняется. То есть по здоровью проблема будет решена. Так, следующий момент связан с зимой. Зима — это время зимы. Да? Зима, когда холодно, когда снег лежит. Зимой. Вот именно снег. То условие, что вот снег будет лежать. Либо первый снег выпадет, либо много снега выпадет. В это время произойдет очень чудесное событие. Оно действительно чудесное, связано с человеком, кого вы либо любите, либо полюбите. Девочки, ну кто-то прям среди зимы, среди снежной зимы встретит свою любовь. Либо обретет свою любовь, да, может быть, вы уже любите, но по какой-то причине с человеком нет возможности соединиться, быть в неразлучном месте. А вот зима, снежная зима, время, когда очень много снега выпало, дает вам этот шанс. Дает вам не просто шанс, а встречу, которая уже вас больше никогда друг от друга не отпустит. Да? Вот с этого времени вы будете постоянно вместе. Либо с тем, кого любите, либо с тем, кого полюбите. Так, еще один важный момент связан с какой-то прям грандиозной покупкой. Покупка, которую вы сейчас не планируете, об этой покупке вы не думаете. Ну, может быть, вы когда-то там что-то говорили, думали, но сразу отмахнули эту мысль, потому что это сейчас вам кажется нереальным, невозможным, нереальным. Попросту нет такой суммы, либо нет такой перспективы даже, да, на то, чтобы что-то купить. Но эта покупка, она сама идет к вам в руки. Какое-то стечение обстоятельств, знаете, как будто бы и вы, и тот, кто продает, в каких-то условиях окажетесь. И вы как будто бы друг друга найдете. Может быть, ну, условия, какие могут быть условия? У вас деньги появились, а у человека острая необходимость, чтобы что-то продать. Вот и условия сошлись. Да? У кого-то отыграется, что, возможно, вам какой-то человек захочет сделать подарок, спросит, а хочешь ли ты это? Вы скажете, да, хочу. У человека будет возможность купить, человек вам купит. Да, условия могут быть разные, но вот именно два условия сходятся, и вы какую-то прям покупку, она у вас в руках. Что-то прям дорогое, ценное, важное, еще оно очень нужное вам. Нужное, но о чем вы сейчас даже не осмеливаетесь подумать, да, не осмеливаетесь предположить, что это у вас будет. Ну, понятно, что все люди разные, у всех запросы очень разные, но вот подумайте, что для вас самая нереальная покупка, либо приобретение, вот приблизительно это вы и получите. Причем, знаете как, это вам даже идет как дар небес за какие-то ваши хорошие поступки, либо за то, что вы вытерпели, вынесли в прошлом. То есть не просто так это все произойдет, не просто так звезды сойдутся для того, чтобы вы это имели. Вот это событие, опять же, оно с зимой чем-то связано, и мне почему-то идет, что это начало года. Начало года, и вы будете находиться у себя дома, в месте, где вы проживаете, когда эти события начнут развиваться. В это сложно будет поверить, но таким вот странным образом высшие силы, небеса решили вас наградить. Так, мои хорошие, на этом все. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.